Возможно ли развести костер при помощи искусственного камина? Итак, прикладываю ладони, вроде бы немножечко тепло издает. Пробуем из деревяхи. Обычно дерево горит в камине, но сейчас почему-то не хочет. Прикладываю бумажку, и костра тепла все равно недостаточно. Ну что же, давайте подкрутим градусы. Подкручиваю, держу бумажку и, кажись, чую запах. Боже, даже дым сейчас пошел. Офигеть, огонь развелся! Да не может быть, как такое возможно? Я теперь этот камин никогда не буду включать, а то еще хата сгорит. Все, пацаны, доигрался.